Выдыхай, моя девочка. Выдыхай. Пока усталость не через край. Не дай себя выпить до самого дна. Помни, ты сама у себя одна. Поднеси себя нежно к ночному окну. Взгляни, сквозь тебя ярче видно луну. Семена звезд, разбросанные в небесах, отразятся в сияющих каплях, слезах. А днем заливается смехом солнце, и паутинки лучей сквозь донца рассыпет и высветит самую светлую суть. Главное — выдохнуть и забудь. Посмотри на свою глубину, вдохни аромат. В нем малина, смородина и виноград наивысшего сорта. Ведь растил он сам, главный, ответственный по небесам. За твой вкус самый опытный сомелье готов заплатить цену вдвойне. Всех дегустаторов прочь гони. А пока выдыхай и ценителя жди. Ты думаешь, что уж не молодое? Пришла пора искать покоя? Молодое порой уж слишком игристое. Не хватает в нем той самой искры. Вернее, искренности, а не искры. Произношения близкие, да разные смыслы. Пузырьки пощекочут нервы до носы, счастливчиком, не наблюдавшим часы. А после станцуют судорожно чечетку, а после вкусе слабое, да нечеткое. Ты же вино настоявшееся, выдержанное, через тернии прошедшее, выдержавшее, выжившее, переработавшее пробы ошибок, яд в неповторимый, тончайший аромат. Выдыхай, моя девочка, выдыхай, пока усталость не через край. Не дай себя выпить до самого дна, выдыхай, и не выдохнешься тогда. Наполняйся любовью, сияй светом, это ты опьяняешь трезвых поэтов. Взгляни с восхищением на себя, я пишу для тебя, про тебя.